Упражнение для облегчения кашля. Вставляю его на ютубе, потому что почему бы и нет. Это упражнение помогло уже многим моим ученикам, но сразу предупреждаю, это не упражнение, которое вылечит тебе кашель, оно просто немножко облегчит твое состояние. Есть два важных правила. Если ты чувствуешь, что оно тебе не помогает или делает только хуже, не делай его. И второе правило, следи за тем, чтобы не кружилась голова. Это как-никак упражнение на дыхание, а упражнения с дыханием, они все немножко головокружительные. Можешь делать его сидя, можешь стоя, лежа. Я не уверена, что будет удобно. Итак, нам понадобится лента для пилатеса, или как бы она ни называлась. Можно заменить ее каким-нибудь шарфиком или даже колготками. Обвязываем этим чем-то себя на уровне нижних ребер. Не слишком сильно, не слишком слабо. Мы должны чувствовать давление здесь, по всему периметру, но это не должно нам мешать дышать. Упражнение заключается в том, чтобы вдохнуть в нижние ребра и медленно выдыхать, оставляя ребра открытыми. Вдохнуть достаточно просто. Нам нужно вдохнуть вот сюда. Если мы делаем правильно, мы чувствуем большее давление со стороны шарфика, ленты или чего бы то ни было. Вот, видно, как я вдыхаю. И выдыхаю. В нашем случае вдыхать лучше всего через нос. А выдыхать сейчас разберемся. Для начала попробуем выдыхать с надутыми щеками через рот. Ты уже сейчас можешь заметить, что ребра остаются расширенными, когда ты выдыхаешь с надутыми щеками. Можно добавить голос. Это немножко расслабит твои голосовые связки. Поделав так несколько раз, можешь не надувать щеки и выдыхать обычно, следя за тем, чтобы ребра оставались расширенными или сдувались медленно. Ты даже можешь почувствовать, что воздух из тебя выходит очень мягко, и если у тебя раздражены дыхательные пути, ты не так уж и чувствуешь это раздражение. Через какое-то время попробуй сделать это без шарфика, резинки или чего бы то ни было. Также контролируй, чтобы ребра были расширенными. Идея не в том, чтобы всегда ребра были широкими. Идея в том, чтобы они опадали очень медленно и плавно. При желании ты можешь что-то спеть, следя за тем, чтобы ребра оставались расширенными во время пения. Это тоже удлиняет твой выдох. Поем очень тихо, очень осторожно, в удобном диапазоне. Рекомендую поделать эти упражнения несколько раз в день, особенно вечером, перед тем, как идешь спать, если ночью кашель не дает тебе заснуть. Многим это помогает. Надеюсь, это упражнение тебе поможет. Надеюсь, все было понятно. Если было непонятно, пиши. Если было понятно, тоже пиши. Дай знать, как ты себя чувствуешь.